Салам алейкум, хурматлы милләттәштәр. Здравствуйте, уважаемые друзья, кардәштәр. Вчера прошла такая новость, когда все эти события происходили с Пригожиным, с ЧВК Вагнером, с бунтом, с мятежом. Прошла такая новость о том, что комитет башкирского сопротивления выложил пост, где показал комментарий, скриншот комментария, где бойцы башкирских батальонов написали о том, что они готовы в случае начала коллапса, краха системы, когда начнется час X, как мы это называем, готовы приехать, бросить все в Украине, приехать в республику, чтобы присоединиться к борьбе за независимость Республики Башкортостан. В своем обращении от Комитета Башкирского национального движения за рубежом мы писали о том, что мы готовы амнистировать всех мобилизованных, всех контрактников, которые участвуют в войне с Украиной и которые не совершали там тяжкого греха, военных преступлений различных, там, убийств мирного населения, изнасилований, пыток, истязательств и так далее. Мы написали, что бойцы добровольческих батальонов, которые сами добровольно туда пошли, за деньги убивать, наемники, они амнистии не подлежат. Однако, вот вчерашние вот эти вот их комментарии говорят о том, что есть люди, которые, видимо, осознали, возможно, какие-то были другие причины поехать, да, добровольцами в башкирские батальоны. Так вот, если есть среди этих бойцов башкирских батальонов ребята, которые не совершили тяжких грехов, которые не были замечены в тяжких преступлениях, если они готовы присоединиться к нашей борьбе за независимость, то мы будем приветствовать таких. После тщательного расследования все обвинения с них, если действительно не будет никаких за ними преступлений, с них обвинения все снимутся, и они смогут нормально, достойно жить в нашей Республике Башкортостан. Однако им уже сейчас надо начать переходить на нашу сторону. Не только словами, но и делами доказывать. Поэтому все те ребята, которые хотят видеть нашу Республику Башкортостан независимым государством, свободным, не подчиняющимся Москве, чтобы Башкортостан наш не был сырьевой какой-то колонией, несчастной, бесправной. Если эти ребята хотят, чтобы, еще раз говорю, Башкортостан стал независимым, свободным, экономически состоятельным государством, где все граждане, вне зависимости от национальности, будут жить достойно, то мы будем приветствовать таких людей. Вам уже надо сейчас не подчиняться приказам командиров, преступным приказам. Стараться максимально не участвовать в войне, стараться максимально покинуть Украину. Если есть возможность, то переходить на сторону ВСУ, либо, возвращаясь в Республику Башкортостан, переходить в подпольное движение. Будем рады всех приветствовать. Слава независимому Башкортостану!